Друзья, всем привет! Мы сегодня находимся в канун Нового года на замечательном водоеме «Рыбалка» в Красногорске. Находимся сейчас на спортзоне. Здесь достаточно компактная спортзона, 70×30, вот, чтобы быть точным. Глубины до 2,5 метров. Вот. Рыбка запускается шикарная. Совсем недавно была очень крупная навеска, до 4 килограмм. Рыба 80% была икряная. В течение дня вся рыбалка очень динамичная, то есть не сидишь ни минуты на ящике, постоянно бегаешь, постоянно перемещаешься в разных локациях водоема. Рыбка клюет с разных горизонтов и именно клюет на такие приманки hardbaits, то есть железо, ратлины. Подушка в водоеме достаточная, точнее большая, то есть постоянные проходы в эхолоте, в камеру, рыба ходит как и по дну, так и подо льдом. То есть брали камеру, смотрели, ходили, то есть на каждый там вторую-третью лунку находили рыбу. Рыбалка достаточно интересная, приятная, команда водоема дружелюбная, отзывчивая, всегда готова прийти на помощь в любых вопросах. Рыба очень бойкая, клюет, навеска супер. Получается часто, где-то раза 4 в неделю. Администрация супер, всегда относится к рыбакам вежливо, с пониманием. Есть беседки, где погреться. В выходные делают вкусный очень обед для любителей рыбалки. В этом году познакомился с водоемом в Красногорске. Без улова, в принципе, никогда не уезжаем отсюда. Ездим, в принципе, каждую неделю, не по одному разу, если получается, и 3 раза, и 5 раз ездим в неделю. В ближайшем Подмосковье и Москве, в принципе, таких навесок не встречали ни разу. Эта навеска очень понравилась, и нет смысла куда-то еще ездить, когда рыба клюет, активно клюет, в течение дня клюет, что немаловажно, и радует трофеями. Как всегда, Красногорск на высоте. Вот. Подушка просто шикарная. Сложно где найти такое. Навесочка просто шикарная. Очень порадовали в этом году хорошими экземплярчиками. По 3,5, по 4 килограмма. Ну, это кайф вынимать такую рыбку. Всех рыбаков с наступающим Новым годом. Чтобы все мечты в Новом году сбылись. Чтобы почаще все тут встречались. Чтобы рыбалка проходила в хорошем настроении, с пониманием, и всего самого лучшего всем желаю. Всех с наступающим Новым годом, здоровья, трофеев и удачных рыбалок. Да, всех с наступающим Новым годом. Особенно Дмитрия с Александром. Приезжайте, отдыхайте, рыбалка будет интересна, замечательно, без лова не останетесь. Ну и всех, естественно, с наступающим Новым годом и счастья в Новом году.